колокольный звон, тихий перезвон, как слез падения. Будто чей-то плач или чей-то стон, как ужасный сон, как наваждение. Над Хатынью звон, тишина, трубы вместо изб и воздух стылый. Длинная бетонная стена, монумент над братской могилой. Вдоль Хатыни каменные плетения, средь Хатыни мраморная крыша. Здесь стоял сарай, и по сей день будто крик детей горящих слышно. Нет в Хатыни, все сплошное погостье, только вместо церкви с образами. Здесь кузнец Каминский во весь рост, с каменно застывшими глазами. Над Хатынью звон колоколов, тихий перезвон, как стон берез. Помолчи, наш гид, не надо слов, что слова